Это мое новое видео Мы будем играть в метель, в фарминг симулятор и в разные игры. Сейчас мы играем в метель. Играем мы за Юджина. Получается у нас маньяк-сандист. Давайте находить. Для начала нам надо найти отмычку. Нажимаем на все дощечки. Ищем. Вот она отмычка. Открываем. Так, сразу идем в камеру, потому что к нам идет маньяк. Так, заходим. Всегда надо закрывать и делать вид, что ничего не произошло, как говорит наш персонаж. Так, у нас уже ржавый нож, и мы можем кое-что сделать с ним. Все, ключ у нас есть. Им обязательно надо открывать вот эту вот штучку. Получается шкафчик, который замотан скотчем. Вот сам этот маньяк. Погоди-ка, да. Понятно. На месте. Ждем. Ждем, пока он уйдет. Этот ключ нам понадобится, чтобы открыть вон ту дверь. Погнали. Открываем эту дверь. Так, тут ничего нет. И вот сам ключ. Так, все. Я выключил электричество, чтобы не гремело, ничего там, шум не издавался. Обязательно закрываем двери за собой и все. Ждем его. Ждем. Ждем. Сандист, да. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Конечно, на месте. Конечно, все на месте. Всегда все на месте. Так, нам надо найти ключик, чтобы вот эту вот дверцу открыть. Она заперта пока. Пошлите. Вот этот таблер. Открываем, выключаем. Вот тут все. Можем проходить спокойно. Нам нужен стульчик. Аккуратно будьте. Тут очень много капканов. Ставим на этот крестик. Залазим. Как, подожди. Так, нам понадобится лампочка. Забираем стол. Обязательно ставим стол на место. Ведь он заходит в всякие комнаты и видит все. Так, нам нужно идти на чердак. Нам лампочка пригодится, чтобы потом в дальнейшем включить свет. На чердаке ничего не видно, так что нам нужен свет. На чердаке нам надо подойти к тумбочке, и нету. Если там ничего нету, значит идем к вот этому мотору от лифта. И вот здесь вот на книжке будет уже ключ. Идем. Этот ключ от другого совсем уже сарая. Обязательно включаем. Мало ли что случится. Здорово, туз. Ой. Я случайно. Ладно. Ждем. Я думаю, что этот тузик очень добрый, а он нифига не добрый. Сейчас, наверное, маньяк зайдет вот в ту комнату, в которой мы были. Бесимся. Нет, давайте спрячемся лучше. Вот он зашел в комнатку. Если бы мы...
конечно, все на месте. Только ключики, все не на месте. Ты на чердак лучше посмотри, что там есть. Вон, пошли. Лучше, хотя лучше он пусть не идет на чердак. Дальше можете не открывать вот эти вот все ящики. Там вам ничего не выпадет. Нам надо обязательно включить свет и пойти в свою комнату. Посмотреть в щель. Тут у нас стоит пароль. Он бывает разный. У меня 0,94. Угу. И у нас тут топор. Рукоятка топора. Ее мы сразу берем. Идем сюда. Выключаем свет, потому что будет шумно. Угу. Почему он все на собаку сваливает? Почему ты лаешь? Потому что ей хочется полаять на нас. Можем топор в руках держать, он ничего не сделает. Бесимся. Он нам ничего не сделает за это. Все? Эй! Откройте тогда клетку. Почему я не могу все закрыть и открывать? Клетку не могу открыть. Смотри, вот у меня топор. У меня топор. Чё? Погоди-ка. Круто. Что-то здесь не так. Я не Ой, Кто включил свет? я не знаю. Извини. Ой. Что делаешь? Что он делает? Странный какой-то. Да. Вот так вот. Опа, реклама. Нам это не надо. Какой же это рофл? Вот рофл. Берем отмычку, все включаем. И идем уже к комнате. Так, заходим. Идем к тумбочке. Ага. Так, дальше у нас ничего нету. Обязательно включаем свет, чтобы не было такого рофла. Тут выключаем. Закрываем дверь. Идем к себе. Кусачки. Кусачки нам понадобятся. Берем метлу обязательно. Смотрите, что мы сейчас будем делать. Разрезаем, берем метлу. Угу. Ложим обязательно метлу на место. Потому что он может все увидеть. А мы пойдем к себе. Почему она закрыта? У меня сколиоз. Ой. Да юка. Да. Я проиграл. Так, он нас не убил до конца. И мы можем проходить дальше. Странно. Наверное, хочется повеселиться. Как я так мог забыть? И все. Да. Я понял. Вот так вот берем, смотрите. И все. Вот, все, я вспомнил. Извините меня, пожалуйста. Ой, там ничего вы не найдете. Все, теперь я точно не забуду. В этом ничего не найдете. Нужно найти ключ от чемодана. Сейчас покажу, а какого именно чемодана. Мало ли, вы не знаете. Может быть, а может кто-то играл в метель и все знает. Так. Вот ключик берем, открываем чемоданчик. Тут магнит. Нам нужен еще топор для кое-чего.
Разбираем, берем стопор. Да, какого черта ты лаешь? Угу. Бедная собачка. Да, собачка, ты бедная. Конечно. Так, значит, нам кое для чего пригодится. И штопор кое для чего пригодится. Сейчас я вам все расскажу и покажу. Кстати, у нас есть вилла и был топор. Почему мы не могли убить того майника? Очень интересно. Иди, посмотри, что там есть. Его замкнуло. Его просто взяла и замкнула. У него... Ну что, пугай, что ли, 100 раз так говорить? Ну, вроде все на месте. Подожди. Ой, рукоятка. Нам нужна срочно рукоятка. Берем штопор, подходим и выковыриваем эту пробку. Фу, жижа полилась, какашки. Берем металлическую рукоятку и валим отсюда вообще. Дальше что нам надо, получается? Все вспомнил. Привязываем магнит и окунаем его. Опять вытягиваем. Все так надо по 100 раз делать. Гаечный ключ. Гаечный ключ. Гаечный ключ. Он вот сюда. Надо открывать ник. Берем смазку. Что это такое? Берем смазку. Она нам кое для чего нужна. Не бойтесь, он к вам не придет. Все, веревка это финальная штука. Дальше вам его надо вызвать. Как? Майника заново вызвать. И самое интересное дальше идет. Ага, нельзя. Откроем. Дальше идем вот сюда и залазим сюда. И вам покажу, что надо делать. Ждем майника. Эпично. Решил поиграть в прятки. Давай. Все, игра пройдена. Тузик. Давай. О, смотрите. Все. Просто прохождение легкое. 15 минут. Вот такое прохождение. Если вам понравился этот ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока. Сейчас. Скорее. Скоро выйдет новое продолжение игры. Метель. Или оно уже вышло? Не, мне такое пока не надо. Ладно, всем пока, ребята. Пожалуйста, поддержите меня подпиской. Всем пока.